Друзья, всем привет! Очередной репортаж по ветру. Погода еще более теплая сегодня. 18 градусов. Тренируемся с удовольствием. Правда, кое-кто растянулся уже. Вот. Ну, а в целом все хорошо. По ветру это вообще красота. Крутить педали. Вот. Желаю, чтобы у всех сегодня получалось все легко, как по ветру со спуска. Всем здоровья и удачи!